Нет, в другую стреляй. Всем привет, на Викепу. Чё? Мы будем взрывать В заправку. другую стреляй. Какую? В другую стреляй заправку, блядь. Вторую колонку. Да, вот меняется по ней. Правого нет. Смотрите. Да, зомби. Правого нет. Только меня не убить. Молодец. Бам! Вот это круто. Ну все, всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока, подписывайтесь на канал. Удачи.